Нет, они хотят стабилизироваться. они хотят, чтобы страна развивалась, она хотела, чтобы мы они хотят, чтобы страна шла вперед. Это очень важно. Очень важно, чтобы никто никогда не, не смог сказать, вот этому новому большому, новой движению, мобилизации, это не какая-то формальная, формальная движение, мобилизации, Какие-то ярлыки присвоить. Вы можете пойти без... и посмотреть, как, как конструктивно настроены эти люди. Они приехали сюда работать. Слушай, они, будут, они будут работать каким-то планом действия? Да, Надо, да, да, да. Потом, Потом мы, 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 мы примем план действий. Они примут план действия. Потом мы э, э, представим этот план действия украинской власти всех уровней. И мы представим этот план действий народу Украины. Мы поедем по всем регионам Украины и будем э, людей объединять вокруг этого плана. И мы добьемся качественных, фундаментальных системных изменений. Мы не позволим в э, газ между собой как, какими-то закулисными интригами, какими-то там этими... мы э, Вот мы в ближайшие месяце мы рассчитываем на по помощь общественности, мы воплотим план обновления, очищения и открытия новых для Украины. Не знаю, зачем они что-то вкрупить это со мной. У вас, наверное, очень интересное чувство юмора, милый. Я не буду очень глупый, я попросил. Спасибо вам за